Здравствуйте! В студии Вестника Кавказа Гия Саралидзе. Как всегда, мы говорим о самых главных событиях в мире футбола. Ну а главное событие у нас, конечно же, чемпионат Европы 2012 года, который в эти дни проходит в Польше и на Украине. В этой части программы мы поговорим с вами естественно, о сборной России и о том, как первые два тура прошла российская сборная. Безусловно, первый матч с чехами настроил болельщиков, специалистов, особенно иностранных специалистов, на очень такой мажорный лад в отношении сборной России. После замечательной победы над чехами со счетом 4-1 нашу сборную уже записали в фавориты этого турнира. На мой взгляд, немножко поспешные были эти выводы. Собственно, матч со сборной Польши, который завершился в ничью 1-1, показал, что не все у сборной Адвоката получается, не везде, не во всех линиях все в порядке, особенно это касается, конечно же, обороны. Как говорил Дик Адвокат до начала этого турнира, как говорили специалисты о том, что есть проблемы в обороне у сборной России, никуда это не делось. Другое дело, что, на мой взгляд, первый вот этот результат, первая победа над чехами была предопределена тем, что Дик Адвокат полностью переиграл своего чешского визави. Непонятно, почему вдруг Чехия решила, что она может играть вот с этой сборной России в открытый футбол с первых минут, но именно на этом чехов и поймали россияне. Начало матча было за чехами, они так активничали, в то же время у них ничего не получалось, и было видно, что сборная России контролирует абсолютно ситуацию на поле, и уже первые контратаки в самом начале матча показали, что чехам, которые предоставляли очень большой простор и для полузащитников атакующих, и для форвардов сборной России, слишком много пространства, будут за это наказаны. И, в общем, наказание не последовало ждать. Действительно, несколько таких разящих контратак, быстрых, размашистых сборной России привели к тому, что Алан Дзагоев в самом начале матча открыл счет, потом Широков забил второй мяч. И, в общем, первый тайм прошел под полную диктовку сборной России, которая очень хорошо контролировала игру. Начало второго тайма, когда чехам уже некуда было отступать, они пошли вперед, вот как раз и обнажило вот те проблемы, особенно в центре обороны, которые существуют у сборной России. Первый же такой нестандартный ход, пас в разрез из глубины поля, поставил в тупик оборону сборной России, отыграли один мяч Чехии, и, в общем, ситуация закачалась. Но надо отдать должное, сборная России и в этот момент, когда чехи вроде воспряли, абсолютно контролировала ситуацию, постоянно возникали у ворот чехов опасные ситуации, ну, что и привело потом еще к двум забитым мячам. Очень приятно, что наши прогнозы Вестника Кавказа оправдываются. Алан Дзагоев, который уже забил 3 мяча на этом турнире к этому моменту, является лучшим бомбардиром турнира. Другое дело, что вот в матче с Польшей, наверное, Алан выглядел не так ярко, как в первом матче. Ну, во-первых, поляки совершенно по-другому построили игру. Они понимали, что нельзя давать ни Алану Дзагоеву, ни другим игрокам атаки сборной России развернуться. Не всегда это им, правда, удавалось, но в целом, конечно, они отыграли очень собранно. И больше всего, что беспокоит после этих двух матчей, что сборная России во втором тайме явно физически подсела. С одной стороны, конечно, ничейный результат в общем устраивал сборную, но, конечно, то, как Аршавин после 60-й минуты просто остановился, да и другие выглядели наши футболисты, прямо скажем, не очень свежими, вот это настораживает, очень сильно настораживает, потому что предстоит матч с греками. Проигрывать грекам нельзя ни в коем случае, при том, что у греков еще не все потеряно, у них 1 очко, и даже после поражения от чехов теоретические шансы у греков есть побороться за выход из этого турнира. Греки, которые, ну, по-моему, самая многострадальная сборная этого турнира, пока, во всяком случае, они сильно пострадали от судей и в первом, и во втором матче, надо сказать. Конечно, будут биться до конца. Они показали, что характер у этой сборной есть. И в первом матче они проигрывали, играли вдесятером, и все равно удалось им спасти матч. И были они близки к тому, чтобы вообще и выиграть эту игру. И во втором матче с чехами тоже все не очень складывалось у них хорошо. И очень быстро они проигрывали уже со счетом 0-2 в самом дебюте встречи. Но тоже опять собрались. И несмотря на незащитный гол,
такой очень, прямо скажем, сомнительный офсайд там зафиксировали судьи, все равно нашли в себе силы отыграть один мяч, и до конца они бились. И, в общем, может быть, там уровень мастерства сборной Греции он не так высок, и они явно уступают сборной России, но настрой и физические кондиции, на мой взгляд, вот, могут сыграть такую определенную роль, а может быть и определяющую. Поэтому на этот матч сборной России надо собираться очень серьезно. Безусловно, сборная Дика Адвоката в мастерстве не то что не уступает, а на голову выше, на мой взгляд, сборной Греции. Но иногда в футболе не все решает мастерство. Поэтому определенные такие опасения перед этой игрой все-таки у болельщиков и у специалистов, которые переживают за сборную России, будут. Что касается Алана Дзагоева, я уже сказал, что сейчас об Алане говорят как о звезде этого чемпионата после 2 матчей, ну, может быть, после второго несколько такие восторженные отклики, они стали чуть глуше, но все-таки по-прежнему Алан считается человеком, который после этого чемпионата должен проснуться уже звездой, а может уже и проснулся. Я читал очень много отзывов английской прессы, особенно просто очень хвалебных. И то, что Алан сейчас уже, он и так был на карандаше у многих ведущих клубов европейских, безусловно, это приближает возможность его перейти в какой-нибудь действительно топ-клуб европейский. Другое дело, что немножко насторожило то, как себя повел Алан во втором тайме. Сдали нервы у него, получил он абсолютно ненужную желтую карточку, тем более никак не диктовалось это теми событиями, которые происходили на поле. Получил он желтую карточку за споры с судьей, причем в ситуации, когда, ну, в общем, он был неправ. Ну, может быть, сказалось то, что с точки зрения российских болельщиков и футболистов немецкий судья немного хозяевам подсуживал, но все-таки надо в таких турнирах и в таких матчах держать себя в руках. Алан, несмотря на свою молодость, все-таки человек, который уже поиграл и на высоком уровне, и должен себе отдавать отчет в этом. Не хотелось бы, чтобы вот те хвалебные отзывы и справедливые хвалебные отзывы, которые сейчас, безусловно, доходят до его ушей из интернета и от наших работников средств массовой информации, вскружили голову молодому футболисту, и это сказалось на его игре. Дик Адвокат, наверное, очень правильно поступил, что сразу после того, как Алан Дзагоев получил желтую карточку, заменил его. Я надеюсь, что вот это будет уроком все-таки Алану, и сейчас старшие товарищи, которых хватает в сборной России, все-таки ему объяснят, как и что нужно делать на поле. Ведь еще одна желтая карточка, и он может лишиться возможности сыграть в решающих матчах сборной России уже в играх на вылет, где будут очень серьезные соперники. Вообще, если говорить о нашей группе, то вот эти матчи показали, что все-таки наша группа одна из слабейших на этом турнире. Ну, мы в этом не виноваты, безусловно, но это факт. Сборная России по своему уровню мастерства игроков и подготовки, безусловно, должна выходить с первого места из этой группы. Для этого нужно просто победить сборную Греции. Сказать легко, сделать будет, на мой взгляд, не очень легко. Ну, об этом я уже говорил. Из других результатов чемпионата Европы, первых матчей, которые состоялись, я бы выделил игру испанцев с итальянцами. Итальянцев как-то, ну, может быть, из-за того, что вот сейчас происходит перестройка этой команды, и то, что они проиграли в последнем своем матче сборной России со счетом 0-3, да и вообще плохо провели подготовительные игры к чемпионату Европы. Чемпионат Европы как-то начали списывать со счетов, да еще этот скандал вокруг сборной Италии, вот, в результате которого Кришета отчислили из сборной Италии. Но матч с испанцами показал, что итальянцы всегда остаются итальянцами. Эта сборная очень сильная, серьезная. Сыграть с испанцами, действующими чемпионами мира и Европы, в ничью 1-1, да еще и вести по ходу матча. Да и вообще, если и уступали испанцам, итальянцам, то не намного. Очень серьезная команда, не надо ее списывать со счетов. Главной сенсацией первых матчей, безусловно, стала победа датчан над голландцами. И здесь, наверное,
Никто не ожидал, что просто составленная из мега-суперзвезд сборная Голландии проиграет датчанам, которые даже и по уверениям специалистов, и по букмекерским всяким выкладкам датчане считались слабейшей командой вообще на всем этом турнире. Ну вот в результате датчане победили, набрали 3 очка и теперь имеют вполне приличные шансы за то, чтобы побороться за выход из группы. А вот голландцы осложнили свою задачу, так как и группа у них довольно серьезная. Один из самых бледных матчей, при том, что была вывеска довольно серьезная у этой игры, это, я считаю, это игра Франции и Англии. Французы были получше англичан, надо сказать, хотя и пришлось им отыгрываться. В ничью закончилась эта игра 1-1. Но, честно говоря, англичане вообще не впечатлили. Да, там были проблемы, замена тренера, не смогли поехать на чемпионат многие ведущие игроки опытные, тот же Лэмпард, не смог в первом матче Руни принять участие, но все равно такой безвольной команды, честно говоря, сборной Англии я давно не видел, за что всегда любил эту команду, за то, что она отдавалась до конца игре, несмотря на то, какой состав был, какие футболисты выходили на поле, бились они всегда до конца. Сейчас команда мне показалась очень вялой, какой-то неинициативной. Ну, в общем, на англичан они были не похожи. Вот если кто и защищал в данном случае такой британский дух, который существует в футболе, так это ирландцы. Несмотря на свое поражение, бились до конца. На игру с хорватами они играли, 3-1 проиграли, но на их игру было смотреть как-то весело. Но не сдаются ребята, несмотря на то, что уступают в классе, но бьются просто до конца. Вот англичанам то, что им было это всегда присуще в характере футбольном, сейчас явно этого не хватает. Не знаю, с чем это связано, может быть, в следующих играх все-таки все это вернется. Сейчас пока, честно говоря, своих поклонников, которые прежде всего любят английский футбол за вот эту бескомпромиссность, они разочаровывают. Ну, посмотрим. Впереди еще самое интересное. Надеюсь, что удачно будет складываться и для сборной России этот турнир. Да и вообще, если говорить вообще об уровне футбола, который показывают команды, то еще раз я убедился в том, что европейский чемпионат, в отличие от чемпионата мира, все-таки по уровню футбола, по классу команд гораздо выше. Все-таки выше, и практически во всех играх был показан футбол очень высокого класса, без таких провалов, что ли. Вот. Ну, надеюсь, что и дальше нас не будут разочаровывать европейские команды. Внимательно будем следить, в том числе и на Вестнике Кавказа.